Сегодня 18 июля 2019 года. Вот сегодня я решил сходить в лес. То собирал по окраинам, за баней. Посмотреть, что там в лесу. Пока в лес не заглядывал, но попадаются по дорожке. Вот такие беленькие. Погода пасмурная. Немножко попортилась. Ну, в лесу ходить приятно. Вот такие вот красавцы. Вот такие растут. Накрапывает дождик мелкий. Вот так пасмурно. Ладно, прогуляемся. Вот здесь край болота, дорожка. Вот здесь беленькие должны быть. Только что вот нашел вот такой беленький красавец, чистый. Смотрите какой. А вот рядом еще один стоит. Огромный, белый. О, какой. Не факт, конечно, что он будет чистый, но ножка крепкая. Ладно, сейчас посмотрим. Вот еще один. Можно сказать, что боровой, темненький. Видите, какой красавец. Вот только что я вот этот вытащил. Вот здесь, смотрю, еще один спрятался. Маленький. Так, а вот смотрю, вроде бы еще один. Да. Как они прячутся. Вот такие шарообразные, молоденькие, беленькие лезут. Июль. Ходить аккуратненько надо смотреть. Ладно, будем искать. Вот они. Просто их пропускаешь. Такие мыши. Вот они. Так, вот этот я рвать не буду. Пусть растет. Вот прям по дорожке. Ну, погодка разгуливается. Появилось солнышко. Вот сразу семейка штучек. Так, раз, два, три, четыре. 4 вижу. Это светленькие. Еще один вижу. Пять штучек. Идем дальше. Просто лень уже доставать камеру. Вот 4 штучки срезал. А вот какие. Какой грибочек, смотрите, какой стоит, красавец. О, какой беленький.
Твердый. Так, а рядышком вот еще один. Вот он. Рядышком еще один красавец какой там на дорожке. Такой беленький. А рядом какие малыши повылезали. Смотрите. Такие малышки. Может, не надо было рвать, оставить надо было. Ладно, поздно уже. Еще один белячок. Ну этот. Ну посмотрим сейчас. Ножка мягковатая. Еще семейка светленьких, беленьких. О, шляпка отломилась. Такая ножка. Ладно, ножку не будем брать. Такие вот. Здесь я смотрю еще один. Нет, не один, два. А может и больше. Так, ну этот старенький брать не будем. Вот это молоденький. Вот такие вот беленькие. Вот здесь полазим. Вот такие вот корявенькие, беленькие лезут из песка. Шляпка оторвалась. Ладно, ножку выкинем. Такие прям кругленькие. Так, вот. Смотрю, совсем маленькие прям. Беленькие. Но не буду я их рвать. Что тут? Малыши, пусть растут. Смотрите, какой красавец. Ну, шикарные грибочки. Вот здесь вот такие красавцы растут. Будем собирать. Ребят, ну посмотрите, какая красота. Ну, посмотрите. Только вылез. Шарообразный.
Обалдеть. Такие грибочки в июле месяце. Такие грибы я обычно собираю в сентябре. Вот смотрю, еще один. Побольше. Вот тоже молоденький, крепкий. Все хорошо. Ну вот после дождя очень много комаров. Я ничего не взял от комаров. Приходится отмахиваться. Ну ничего. Ладно. Собираем. Собираем дальше. Ну, смотрите, какой красавец. Смотрите, какие грибы растут в Костромской глубинке в июле месяце. Прелесть. Грибочки. Рядышком еще один. Изумительные грибы. Шикарные просто. Смотрите, какое чудо стоит. Шляпку оторвал. Ладно. Еще парочка стоит красавцев. Здесь я издалека тоже увидел. Вот еще один. Этот уже другой. Вот у него толстая ножка такая. Крепкий. Не продавишь. Сейчас порежем, пойдем дальше. Еще одна семейка. Это глава семейства.
Вот такие красавцы стоят. Так, один. Рядышком. Еще один. Так. Вот смотрю. Еще один раз. Так, вот шляпка. Это белый? Да. Так, белый. Угу. Так, еще один. Так. Смотреть. Так, вот. Вот. Попробуй, найди его. Еще один беленький. Еще одна семейка. Какие красавцы. Вот этот уже переросший. Вообще в лесу по краю-то вот молоденькие лезут. А в лесу очень много переросших. Очень много переросших. Вот. Тут я ходил, пинал. Они уже все сгнили. Вот какой-то стоит, посмотрим. Да, этот молоденький. Тут хороший. Крепенький. Вот прям на дорожке какие два красавца растут. Крепкие. О, это какой вообще шарообразный. Смотрите, какое чудо. Вот прогулялись по лесу. Идем домой. Вот здесь я проходил, когда шел в лес. Потому что все грибы, конечно, не соберешь. Обязательно что-нибудь да пропустишь. Вот такой маленький. Вчера был сильный дождик, и утром вот такой вот туман. Только вошел в лес, и вот он первый.
Прям при входе в лес. Ну, через каждые метров 10-15 вот они. Только вот повылезали.